ちょっと待ってください。

Как дальше развороты? Да не, я просто сидел дома, решил выйти перекурить на балкон. И тут увидел такую картину, что девочка находится за балконом, стоит на парапете сама. Вы не... знали, что это за девочка? С какой Не, ну конечно, это ну, соседи живут подо мной. Знал, ну, увидел, сразу растерялся. Ну, взял телефон, позвонил на 101, то есть вызвал, попросил автовышку, потому что девочка маленькая, стоит за балконом. Страшно, руки болят Вы держаться. Вы с ней общались? Ну да, я ее просил не смотреть вниз по сторонам, смотреть на меня, рассказать мне что-то интересное. Но то ну я с ней поговорил, познакомился, узнал сколько лет, где учится, в каком классе, как учится. Ну то есть пытался ее как-то поддержать, отвлечь от той ситуации, которая происходила. Блин, я уже Загуси не забыл. О, Илона 8 лет. Да учится, по-моему, в 47 школе во втором классе. Говорит, учится хорошо. Никто не обижает, а так всем довольно. Как долго вы ожидали? Помощи? Ой, ну не знаю, может и быстро, но мне показалось, честно скажу, долго. Она не плакала. Не Нет, не, она держалась молодцом. Не плакала ничего. Ну а вы знакомы с э, той семьей, в, в той квартирой, где проживала девушка? Ну я же вам еще раз поясню, но ну, это как бы соседи, это так чисто. Привет, привет, пока-пока, ну как встретились, да и все. А так, чтобы пообщаться, мы ну, не общались. Так что вот так вот. Еще раз, полностью. Видите? Полностью, и да. фамилия имелась Данильчук, Виталий Викторович. Сьогодні, о 16 й годині 40 хвилин, на пульс зв'язку пожежно-рятувальної служби надійшло повідомлення про те, що на вулиці Дорофієва, 26, дівчинка 8 років знаходиться поза межами балкону, висить на карнизі і тримається з останніх сил. До місця події були направлені чергові підрозділи. Це автодрабина 30-метрова, а також аварійно-рятувальний загін спеціального спеціального призначення. Прибувши на місце події, було виявлено, що дійсно дівчинка з останніх сил вже тримається за балкон. В лічені хвилини була розгорнута автодрабина. В пожежні піднялися та врятували дівчинку. Дівчинку передали медичним працівникам, то доставили до її до лікарні імені Тропіних. Весь цей час, поки проводились рятувальні роботи, дівчинку підтримував 22-річний хлопець сусід даної дівчинки.